секция называется «Грамматический активизм». Мы сейчас будем говорить именно о грамматическом активизме для бизнеса. Я Василий Александр, учредитель Харьковского клуба предпринимателей и серии бизнес-конгрессов предпринимателей по Украине. В нашем клубе на сегодня около 300 членов Это самый крупный клуб на территории СНГ. Мы этим очень гордимся, делимся этим опытом во всей Украине, Uh, сегодня я просто. Вот по Фейсбуку мы создали закрытые группы, которые оказались очень популярны. Поначалу у нас была группа открытая, и там были члены клуба, любые увеличивается, теперь что там включается, наверное, как-то на семиотяну, и сразу же включается в голову. Обновляем информацию, есть публичной ну, страницы в Фейсбуке, тоже регулярно раз в 2 дня а на наш турист выкладывает какой-то ролик или, или какую-то интересную или фразу. Ну, у нас очень мощно, у нас сейчас в Баритаке 40 выплатов предпринимателей 12 тысяч получателей. Батя Призма, ну, в базе у нас там около 20 тысяч получателей проводить конгресс предпринимателей в Львове 29 октября. Ну, флайн встречи, у нас очень на каждой встрече, мы проводили, хотим брать то у нас 80 человек, на нас. люди записывают информацию, потом заходят, подключаются к телевизору. Мы проводим анализ эффективности и мы, сейчас мы партнерничаем с компанией «Мэйл», это профессиональный старсильщик, здесь тоже выступает Андрей, помню фамилию, он из для питовска, фиджи, Фуджи, вот так у него. Вот очень рекомендую, не, не совсем с громадскими организациями, для заплатных, а какая -то, тоже социальная активность. И у них очень а хороший анализ есть, и мы рассматриваем, сколько письма открывается, сколько читается, сколько не доходит. Ты э, не распознается как это спам, как обычно, как, как, как нормальные письма дружите с ними. По рассылке мы недавно перешли, начиная как в сам уже 6 лет мы давали все время рассылку по текстовому формате. Вначале название мероприятий, наименование, внизу расшифровка. Сейчас стали давать образованные в формате, где более воспринимают. Вот, в принципе, мы приходим к единственному чтобы уделить время, если нужно задать пообщаться, ответить на вопросы, или ответить более чем. У нас, если интересно, mm -hmm. именно вот, в клубе, как происходит работа, то это обязательно человек, должен быть предпринимателем, он, он заполняет проходит голосование на совете клуба, и в большинстве голосов, где проходит принято обучение. Возраст, э, так, какой у нас примерно? возраст? Сразу, да, не больше 30, 30 наверное, 28 31 И сколько из них в Фейсбуке? У нас сейчас 27, здесь членов членов и без Фейсбуки у нас в закрытой группе 130 человек, то есть половина. Тему. А есть закрытые группы не только там, есть закрытая группа членов ХКП, в которой общаются члены Тайповского клуба предпринимателей, есть закрытая группа актив, которая происходит там, где а, общаются общается совет клуба, принимают какие-то решения в отношении клуба, есть закрытые группы а, там, Инвестфонд ХКП и другие сети на, фейсб. сети на Фейсбуке. Получается, что в любой момент Uh, пишет один из членов, например, Совета какое а видят нам все остальные а, внесенные предложения. Не надо для этого там специально встречаться, опять, и так далее. Каждый может высказать свое мнение. Ну, а вот все-таки онлайн-встречи я в Facebook для всего Какие вещи лучше выносить на онлайн-встречи, какие вещи лучше выносить в Facebook, если весь клуб? У нас, получается, это разделяется. Офлайн в Фейсбуке активно не рекламируется. Мы сейчас проживаем, даем очень, очень редко, которое системы интернета касается. У нас очереди интернета интернете жизнь отдельно, и там, там люди отдельно получают информацию. сайт у вас есть? Вот. я не пишу сайт, а все на вашем сайте. То есть, как вот, ну, кроме того, что про ваши официальные странички, надо как -то. Ну, мы сейчас добавляем там, вот, сейчас на процессе вот этой недели должны были против клуба добавить там звуковские кнопочки, лайки, все остальное. Сейчас в процессе интеграции. Вроде, это такого, что там... Есть небольшая рассылка на более 12 тысяч получателей только по лайкам. И в рассылке указаны ссылки на сайт, на анонсированные мероприятия, на деятельность клуба, как правило, и так далее. Человек получает рассылку, короткую информацию. Если он хочет прочитать более полную, приходит на сайт. Кроме того, сайт по ключевым запросам, связанным с предпринимательством, с общественными организациями, с другими началами, а с какой занимает лидирующие позиции. И многие те, кто вступают в клуб, вот там не только эти социальные активности, но и также просто случайно проходят через Brass.com и нас интересуют со своей на сайте, видят, что эта информация не близка, они не оставляют ценностей, по-моему, после этого, в А другую сферу влиятельности... Потому что, получается, сайт вообще не отлежит? Да. То есть, я 12 тысяч, да, пользователей? Их как-то подает? Например, там, Facebook, да, или какое-то обратное средство? Facebook, да, через это рассылки... No, на страничку Фейсбука. А как мы раскрыли? Есть группа, а есть страничка публичная. Сайт от страничка? Нет, а нет, не, есть еще отдельная <уerror. страничка. То есть получается, что три сообщества. Рассылка 12 тысяч, для которых доступен сайт открытая страница в Фейсбуке. Ваш онлайн и ваш офлайн. Ну, это три, три, сообщества. Ну, их реально не разделяются. Но они все пересекаются, а их 200 тысяч человек пересекают. Тысячи, они будут ну, то сказали, что... Ну, в Фейсбуке было... 11. 11. это э, запустили мы эти конгрессы из Харькова с целью поделиться общественным опытом развития клубного предпринимательства. И вот уже пошли конгрессы в Харькове, Дипропетровск, Одесса, Донецк, сейчас будет Львов и Киев. Там, на, них э, три секции, каждая секция известна Вrium. Да, конкуренты будут говорить разные вещи, и слушатель может увидеть реальную истинную картину мира, она есть на самом деле. Кроме этого, там проходят двери дни. Один из членов клуба предоставляет все это реальную клубу. Потому что люди общаются, они полгода могут общаться, посмотреть на друг друга в разных ситуациях. И подумал, действительно почему нам делать какое-то совместное и люди прощаются. После этого люди соглашаются, делают смерть друг дополняют и пользуются совместными услугами. Но зачастую, и, и, вот именно из-за этого активизма, который есть, клубы растет, и другие тоже приходят, потому что им интересно. И плюс многие партнеры, если у нас такое, например, если мы говорим, что мы принимаем агрессивный маркетинг, то в том же клубе есть такая вариант рассылки, есть общая рассылка, да, но на а, а, есть еще рассылка свои свои, рассылки, дополнительных условиях, для и таким образом такой восстановить случается идею, люди хотят потому что оно дает реальные результаты и даже вот